Хорошая петличка для дорогого и качественного звука, как и камин за моей спиной для дорогого и качественного интерьера. Плавность хода на 120 градусов для поворота на крутых виражах. Длинная единая труба для твоего самого высокого потолка. Аккуратное исполнение и покраска, выполненная с заботой. Логотип без лишних акцентов. Достаточно большой метровый диаметр позволит закрыть совершенно пустой угол. Возможность изготовить камин под разные топки, например, премиальную паровую топку ВЭПа или премиальную биотопку ЛОК с запатентованной системой объемного горения. Толстая и надежная 3-мм черновая сталь. В комплекте с камином будет все необходимое, даже фланец для потолочного крепления, изготовленный под вас, и специальное декоративное кольцо для фальш-потолка. По весу Cloud совсем небольшой, всего 60 кг головы плюс 15 на каждую трубу, но он дает очень много веса вашему интерьеру. И самое главное, что этот камин можно установить даже в самой обычной квартире, ведь он не выделяет ни гари, ни копоти, а соответственно ему не нужен настоящий дымоход.